Всем привет! Сегодня я пришел проверить свою берлогу, которую мы делали неделю назад. Оттепель была. Вроде все на месте. Чуть-чуть подсела вниз. Снегом ее припорошило. И прям по ходу строение капитальное. Вот. Сегодня мы попробуем такую теорию проверить. Хотим костер разжечь. Без спичек попробовать. Я там в фильмах разных смотрел. В Ютубе посмотрел некоторые. Но там, конечно, постановы всякие разные, так видно сразу. Мы сегодня попробуем реально без постановки сделать. Сейчас пойдем до леса. Найдем сухие дрова. Чем подрастопить. Ну так, башкой будем соображать, что делать. Вот, сюда принесем, будем как бы вот здесь костер разжигать. Нашел такое дерево. Сразу видно трухлявое. Тут и дятел он поработал. Дырки. В нем наверняка есть личинки. Его, наверное, и будем использовать в следующем видео для рыбалки. И сейчас, короче, нам надо будет вот так вот кусок коры отломать, наверное. Блин, здесь сырая. Надо где-то сейчас... А, вот сухая. Вот сухая кора. Тут видно, дерево погрыз уже какой-то жук. В общем, сейчас мы отламываем куски коры для начала. Как видите, кора мокрая вот так вот снаружи. Так как на улице тепло, нам надо найти сухую труху. Либо у нас вот есть еще, я здесь заметил, вот такой вот гриб. Я где-то видел то, что с помощью него очень легко разжигать. У него внутри труха такая горит. Хорошо. Сейчас мы его сшибем. Ага. Блин. Ну, в общем, короче, вот такой гриб. Короче, возьмем его тоже с собой. И сейчас еще внутри топором прорубим дырочку побольше, чтобы добраться до сухой трухи. Вот она, труха. Это мы сейчас положим в карман. Вот это, вот такую труху в карман. Набираем в карман труху. Опа. Вот она, вот она внутри сухая. Отличная. Такая нам и надо. Ну, я так думаю. Сейчас еще. Тут дятел нам помог. Вот она, труха, которая нам надо. Так. Внутри. Здесь вообще прям. Она, наверное. Не, сухая. Вот еще сухая. Ладно, для кострика достаточно. Сейчас срубаем ровную палочку, вот такую сантиметров 30. Тоже сухая. Мне еще кажется, камыши отличный способ для разжигания костра. Они нам пригодятся. Сейчас наберем тоже. Нарежем. Пойду резать камыш. Достаточно.
Смотрите. Вот этот вот пух, я думаю, очень здорово горит. Сейчас мы возьмем. Ну, вот так вот одну возьмем. Может пригодится. Погнали. Итак, что мы имеем? Кора, получается труха, камыш, сама бабышка от камыша, это пушистая. Еще сходил, сорвал такие 2 палки, срезал. Из этой палки сделаем лук такой импровизированный. Нашел еще такую веревку. И будем с помощью этого лука делать такую штуку. Я в фильме видел. Будем разжигать костер, короче, с помощью нее. Ну что, погнали? Канавки такие делаем, чтобы веревка не слетала. Строго не судите. Хочу сразу сказать, что я такой неопытный выживальщик. Или как они себя там называют. Чисто проверяем теоретически, можно это или нет. Врут нам в ютубе и по телевизору или нет. И вот так вот делаем лук такой. Он нам сейчас сильно поможет. Вот так вот затягиваем здесь. Все. Вот такая штуковина получается. Теперь нам надо сделать саму вот эту палку, которая будет шик-шик крутиться и разжигать нам костер. На одном конце ее надо сделать такую, как бы полукруглую. Делаем. Аккуратно, но можно не прям сильно полукруглую. Мне кажется, когда мы будем сейчас крутить ее, она еще не эти края сами подточатся как надо. И вот такая палка должна получиться вот с одной стороны, с другой. Дальше. Берем кусочек коры. Делаем в ней небольшое отверстие. Точнее, не отверстие, а углубление. Такое. Дальше снимай. Теперь здесь сделаем тоже углубление. Но здесь чуть побольше, пошире делаем. Вот такое. Дальше. Теперь самое... Берем лук, вот эту палку. И вот так вот. Раз ее. Вот так устанавливаем. Сверху вот эту кору. Не. Врубай. Сейчас не получается крутить. Мне кажется, здесь надо сноровку иметь. Нет, так крутится. Еще. Так. О. Вылетает. Теплая. Процесс, значит, нормальный. Давай фигачим дальше. Так, накладываем пуха. И погнали. По-моему, сейчас задымилось, да? Ни хрена. Дальше.
появился уголек. Сейчас главное надо не потерять. Так. Щепки, щепки, щепки. Попробуем так. Огонь! Разжигаем дальше костерчик. Они бревнышки. Метод действенный, но придется вам долго постараться повозиться с этим. Огонь добыт. На этом видео мы закончим. Дальше я уж его разжигать не буду. Тут и так все видно. Подписывайтесь на канал. Смотрите наши видосы. Будет много еще видео. Ставьте лайки. Пока.